Ура! Мне кажется, вода сейчас пойдет. Уже вон капает, по-моему. Газетками не получилось. Что-то так кажется мне. Или это лед здесь просто растаял. Хотел вам показать, как вода побежит. С другой стороны, не знаю, что-то здесь вроде как давно за водой не ходили, что ли. Но не получится, не получится. Что сделать? Холодно. Пойдем назад. Потом теплее будет. Может, туда дальше народ раскопает землю. Может, там дальше прихватило. Тепло было до этого, все работало. Но ничего страшного. Холодно эти были. Ночью сколько было? 9 градусов даже было, по-моему. Там, оказывается, лед, по-моему. Ну, вдруг повезет. Он парит с трубы. С трубы парит, прям труба нагрелась. Видно, видите, пар. А воды пока нету. Кранчик открытый. Угу. Дров я побольше взял. Ну ничего.